Наш любимый, Великий Кавказ, ты стоишь непокорный веками, драгоценный и чистый алмаз, что Всевышнего создан руками. Все пытались тебя растоптать, угрожали расправой Кавказу, но ты смог честь свою отстоять, пред врагами не дрогнул ни разу. Лишь не предал тебя старший брат, и всегда оставался с тобою, в трудный час своих славных солдат, на защиту готовил он к бою. Защищая немало веков, до сих пор исполняет мессию. Не живем мы в стране дураков, но немногие знают Россию. И не ценит никто красоту, океаны, леса и просторы, до небесных краев высоту под названием Кавказские горы. Мы здесь каждый как братья живем, уважая всем сердцем друг друга. Приезжайте к нам, в гости мы ждем, тост за тостом запустим по кругу. Мы всех встретим достойно всегда и проводим вас так же красиво. Не забудете вы никогда младших братьев великой России.